Это 9-часовые вести, и мы продолжаем сейчас в США. Известная актриса Мэрил Стрип вышла на сцену в образе Дональда Трампа. Произошло это в одном из театров Нью-Йорка. На празднике в честь Уильяма Шекспира, чтобы больше походить на известного бизнесмена и кандидата в президенты, обладательница Оскара надела деловой костюм с красным галстуком, пристегнула накладной живот и даже нанесла на лицо оранжевый загар. Сымитировала характерный нью-йоркский акцент. В песне, которую исполнила Стрип, рассказывается, как ухаживать за женщинами. В этом, судя по всему, и состояла ирония, ведь Дональд Трамп известен своими скандальными высказываниями и даже поступками по отношению к слабому полу.